И всем салам, с вами Рустам Ильжбешный Огурчик, и в этом видео у нас опять реакция. Я решил, что пора бы тоже немножко похайпиться, не знаю, и посмотреть один видос, который вышел относительно недавно. Почему-то я его упустил из виду. Это видос про Майнкрафт. Майнкрафт хоррор, между прочим. Я даже себя чуть поменьше сделаю, вот так, чтобы вам было лучше видно. Сегодня мы будем реагировать на That Mob, на его видос «Что-то стучит в вашу дверь». Набрал он 11 миллионов просмотров 3 недели назад. Я опять-таки, я не знаю, как я его упустил. Недавно я посмотрел немножко его и приохренел. По превьюшке уже можно сказать, что, это уровень, мне кажется. И я думаю, нужно смотреть. Нужно смотреть, поэтому погнали. Блять, сука. Так, вроде вам все видно. Окей, давайте, поехали. Что-то стучит в вашу дверь. That Mob. Ссылка на оригинал в описании. Ставим лайк. Поехали. Верите? О мой бог! Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my cat. She acts me when... Я обосрался. Ладно. Так. Ну да, мы и так наушники. Ладно, я здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Я вот не знаю, это реально какой-то мод или это вот монтаж. Ну, если это монтаж, какая-то аниме, это очень прикольно. Очень классно сделано на самом деле. Привет! Я Верите! Не Твой знаю, хорошо слышно друг-помощник. вообще? Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Так. Погоди, Хорошо. во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Это просто Я- нейронка, типа. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. Ладно. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Верите, что это? Ну да, это монтаж, скорее всего. Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. И я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Блин, это вот текстурпак такой старый, или это реально вот старая версия Майна? Вот Я хочу не только совсем обратить понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Пока все норм, типа. Я. Ну, плюс-минус. Обычное выживание в Майне. Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Ой-ой-ой, это Кто вообще выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. жопа. Это, Что скорее ж, всего, очень старая весь версия первый Майна. день я провел в пещерах и ничего не нашел. Это странно. Скучно. У него, по идее, Что Optifine ж, все должно давай освещаться. поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Какой звук? Ладно, это скучно. Прикольно. Что я вообще делаю?
Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, Ладно, Чего? ты можешь быть полезен, но Ещё если это как неправда, то я полезен. тебя удалю. Я говорю только правду. Удалю, блядь. Я так, По секрету превьюшке я бы скажу, так не у меня сказал. факела заканчиваются, ну ладно. Что за монстр интересно такой? Это был. Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал, Ага. и давайте забудем об этом. И Окей. во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Капец, блин. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Ну, конечно, ты, блин, на 4 Я блока на 3 его блока. чуть до смерти не забил, а ему все равно. Реально. Он Сигма? Сигма? Почему Эээ. я это вообще пою? У тебя просто мирность сложная. Ну и пиздец. Вот и Как все. будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Хм. Я знал. Хата в форме черепа. А, нет. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Все еще лучше, чем я строю. Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? В мае. Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Типа в реальной жизни. Ладно, ладно. Подозрительно. М. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? И жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? То есть смотри, тут прикол в том, что это не какой-то сюжет. Не пытаются выдать за сюжет. Это реально, это Майнкрафт, это майнкрафтовские реалии все еще. Потому что он, смотри, вот что тут. Исчезли? Исчезли. Типа зареспавнились? Зареспавнились? Ну, типа, ни в одном сюжете так не скажут. То есть здесь упор на Майнкрафт. Это вот это прикольно, на самом деле. Исчезли. Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. А это там та тварь постаралась, наверное, из начала видоса. Погоди, это одна. И рядом с ней есть еще одна деревня. Восточная, да, на которую нельзя было Надеюсь, идти. я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с Вряд хорошими ли, чарами. Это было бы вряд ли. неплохо. Яблоки. Вообще пустая деревня. А... Где жители? А тебя предупреждали. Блин, ни изумрудов, нифига. Это Почему капец. никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? А, ты не знал, типа. А, ясно. Так. Ну да, он же такой просто вот деревня рядом с еще одной Да вот. деревней. Никого. Видимо, он сам не понял, что это та самая деревня поначалу. В кузницу надо, в кузницу. Погодите, я хочу спросить у верите. Так. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? Нет. Ну что? Кто-то был очень голоден. Угу.
Правильно. Меч нужно брать с собой. И держать наготове в таких ситуациях. Хотя, если тут упор на Майнкрафт, тут какой-то Мне хоррор это мод, не то нравится. Я пойду домой. хорроры не просто одолеть. Кстати, да, я тоже снимаю Майнкрафт, ребят, и кому интересно, у меня есть Майнкрафт канал, ссылочка в описании. Там тоже недавно сняли видос про хоррор-сборочку. Ну, давайте дальше смотреть, короче. Ссылка в описании. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Почему? Потому что они переходят дорогу. Чего? Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная Ладно. сторона. Ух! Я на вершине горы. Прикольная гора, У. кстати. Если бы только Она, походу, плоская. толку не особо много, конечно. Я вот но- смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я М. здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Хотя чё я придираюсь, это же Майнкрафт. Я никогда не выживал в майне, потому что хотел. Ну, в том плане, что у меня всегда было такое, что нужно построить это из-за того, что надо. Нужно, не потому что я хочу, типа. То есть я обычно не особо что-то хочу строить. Мо. Топ-монтаж. Уберите это, пожалуйста, уберите. Отлично, я закончил Спасибо. смотровую площадку. Прикольно, кстати. И она выглядит довольно офигенно. Все еще лучше, чем строю я. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Странный Думаю, вопрос. что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди, что? Что с ним? У него улыбка Твое поменялась лицо сейчас. изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Только через Эй, силу. как верите? будто бы. Мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Это из начала видоса, да? Ага. Значит, сейчас что-то произойдет уже на 10-й минуте. 11, ладно. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус? И говорит он странно. Это, кстати, да, дубляж, если что. Это вот зарубежный ютубер. Просто, если что. Что-то смотрит. Что-то наблюдает. Так, погодите, так как я теперь молодец, я самый крутой, я самый лучший, я ставлю вам 1080p. Мы будем в высшем качестве смотреть, ёпт. Все, ехал. Почему я это вначале не сделал? Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что? Что-то произойдет через Маниакальная улыбка, это вообще капец, а. 3 дня. Доброе Шо? утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Через... Чего? Мгм. Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Мог бы. А как? Так, мне нужно будет Вряд построить ли это какую-нибудь поможет. защиту для моего дома. Вряд ли это поможет. Ров точно не поможет, чувак. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, Как он и так мне идеально нужно добыть здесь ведра построился, славы блин, а? в деревнях. Там ни булыги, нифига. Все, ясно. Поехали. Все, теперь вообще претензий нет. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать.
Так они обойти могут. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Так обойти Это могут, что-то ну. вроде аварийного пункта. Убрать это. У него, кстати, в начале и- фонарик был. Бу. А сейчас нет. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Не, Я я так не думаю. не думаю, что это правда. Да. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? Чё, блядь? Ты это сделал? Привет? Угу. Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? Это что было сейчас? О, боже, что это такое было? Сигнализация. Какого хрена? Ночь. Но ночь так не звучит. Ну да. Что такое? Ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите. Да но закройте его это нафиг или в абсолютно лаву ненормально. выкинуть. Пошел в жопу. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома стена в нормально. виде стены. И 3-4 блока, если будет. поговорить стена с ним высотой, об может, этом. нормально будет. Отлично, А. я закончил стену, но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы Но они все туда еще упали. может обойти, ты можешь не успеть. Вот Ладно, такой я вот. скачал мод на фонарик из-за того, А. что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. Типа остается немного, да, уже? Ну что это такое? Все же немного остается времени. 2 дня осталось. Верите? Деревни пустые. Так. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Да ну нафиг. Верите? Не-не-не, да ну нафиг. Шарик. Нет. Хотя ты. Хотя, вот у меня сейчас справа рекомендуется что-то в твоем доме. И вот эта тварь очень похожа немного на Верите. Ну, типа, откуда у него тело, ноги и руки, я не знаю, но... Видимо, это реально он сожрал жизнь. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Закрой его нафиг, блин. Я с тобой покончу. Закрой его нафиг, ё-моё, это вообще жопа какая-то. Хорошо, верите. Я думаю, что ты Ты намного блок забыл дольше, поставить. чем я Ты в забыл этом блок мире. поставить. Что? Дольше? Что ты намного дольше, чем я в этом мире. В плане. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь? Типа до создания мира? Да не поможет. А, не поможет. Да? Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Что? С меня хватит. Все, с меня Страшная хватит. херня на самом деле. Я знал, что ему не стоит доверять. Не, ну в любом случае можно все еще вырубить этот мод. Так что... Не знаю. Но все равно хочется узнать, да? Окей, Что Судя там будет? по словам верите, завтра что-то произойдет. Так, поставил точку респауна, хорошо. О, у меня нет А камня. Рез и забыл, да, из сундуков Ладно. взять. Придется развести костер. Уже хоть что-то.
как-то быстро вечер настает, если честно. Ночь наступает слишком быстро. Ну вот я о Тем том же. более это скоро произойдет. Но я должен быть в Нравится. порядке. То есть мне и нравится, и не нравится такая стрёмная музыка. Она вот очень атмосферно набавляет. Я запер Верите, и я на страже. Ну, он не выбрал. Ну, там один блок оставил ты, поэтому он, скорее всего, выберется. Окей, у меня есть еда, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. О, Верите рядом, вы не можете уснуть. чего? Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Может. Только О, не бери нет. фонарь и не иди, чувак. Ладно, я в порядке. Я в А, порядке. это же из начала видео У было меня понятно, есть что он меч, у меня пойдет. есть факел, Меч, у факел, меня конечно. полный комплект брони. Все окей. Все четенько. Блядь, я ненавижу хорроры, но только ради вас смотрю, ребят. И потому что самому хочется пощекотать анус. Ой, мне это не нравится. Это музыка Верите? Не-не-не. Верите? О, мой бог! Нет, верите, верите! Ребята, надеюсь, вам не сильно громко, это пиздец. Боже, уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что ты наделал, чувак? Не, он не ушел. Он не ушел, нет. Только не открывай. А, он за спиной. Классика жанра, ребят, он за спиной тупо. Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати Да, он за спиной. столько, сколько потребуется. Он за спиной, чувак, поверь мне. То, что музыка закончилась, это У него слишком хорошее панорамное окно, я уверен, он сзади. не значит... Плюсом уже вот конец видоса, я ну думаю, он что? прям сейчас Я скриманет не настолько жестко. глупый. Сука. Блять. Я был к этому готов, но и не был, блядь. Просто, Я не настолько глупый. блядь, нахрена заступил? Вот таким получился видос. Я буду сразу записывать вторую часть, потому что нельзя отходить от этого. И выйдут, наверное, эти видосы сразу, плюс-минус. Я обосрался. И, блядь. Короче, соберите хотя бы 2 лайка, пожалуйста, ребят. За то, что я обосрался. Ладно, спасибо всем за просмотр, ребят. Ссылка на оригинал в описании, если хотите обосраться. Посмотрите, у него вроде, кстати, очень много таких видосов. И это вообще капец. Все, ребят, давайте пока. Пока-пока.